Хотел как раз Да, концентрировать внимание. Да, такой у нас еще один есть. Вот, ага, а вот и шов я по блику нашел, вот он. Они на камеру, кстати, видно все, прикинь, камеру передают, а так вот Да. вживую смотришь, не видно, а камера передает. Я вот только подсветываю, перепад чисто света тени. Так, ну вот, место под кондиционер. Хороший кирпичик. Как симпатично, да? Да, Как бы просто. но со вкусом. И все такое светлое, все такое как-то да, непринужденное. Это что у нас за комната будет, Серег? Это у нас такая гостиная с кухней. Гостиница с кухней. Ага. Да, то есть здесь будет два спальных места, и вот здесь вот будет обеденная зона. Мгм. Вот, Возле кирпичиков, да? идет? Да, да, прямо возле кирпичиков. Вот здесь будет вертикальный светильник, где-то он тут есть, мы его уже купили. Ага. Вот такой будет светильничек стоять. Вот. Симпатично. Уже поставили, врезали, скажем так, этот выключатель. Вот он как врезанный, симпатяшка. Ну, еще не повесили лампочку. Вот, ну, уже можно. Еще один такой же уголочек красивый. Ой, Мишаня, если бы видел, какие тут слоя были. Вот сюда мы добавили 9 сантиметров. Ого. Чтобы свести вот эти. У меня штукатуры. Большой перепад. Штукатуры требовали двойную оплату. Говорит, просто, говорит, зачем? Говорит, давай из гипсокартона сделаем. Типа, я говорю, нет, никакого гипсокартона. И вот так. Так что здесь все как это. Тоже на проветривание сделали окно. Если нужно будет, потом сделаем москитную сеточку. Это у нас кондиционер с трассой. Помнишь, как трасса здесь шла, нет? Она шла отсюда, сюда, за кирпичиками и вон туда. Ага. Представляешь? Да. Только потому, что застройщик не сделал канализационный выход. Ага. Просто вот и все. Как вот на Посейдоне там Мгм. видел. Да. Сразу вставил чпок, готова трасса, там чуть-чуть совсем. Так, пошли в санузел. Пойдем. Самое веселое. Ну вот те же провода, в принципе, Ну да. все видно. Вот мы специально делаем вот такую колодочку, ставим и одним автоматом. О, кстати, автоматы. Давай посмотрим. Давай, автоматы я люблю смотреть. Автоматы я люблю. Ну вот, давай быстро краткий Давай. экскурс. Десятка это у нас свет. Вот 10, 10, 10, 10. То есть у нас получается 4 зоны. Помнишь, как я тебе рассказывал? Мгм, да. Здесь 3 расплет коробки только по одной причине, потому что в санузле нельзя ставить эту расплет коробку. Вот, поэтому здесь она выключается. Вот смотри, получается первая зона, вторая зона, третья зона, четвертая зона. То есть и вот мы можем даже простым методом тыка. Вот я сразу нашел санузел и коридор. Вот оно, одним выключается. Также мы можем выключать и эти. Ну да, вон те комнаты. Вот, да, те Я комнаты. вижу. 32 это всегда печка. 16 автоматы это розетки. Вот. 25 это силовые автоматы. Вот их сколько получается. Это 25 это кондиционер, холодильник там, и каждого стиральная машина, сушилка, полотенцесушитель, бойлер. Это все отдельные линии. То есть вот здесь вот бойлер будет. Помнишь, почему 3? Ну расскажи. Не помнишь? 3 выхода делается специально для того, чтобы это получается горячее, это холодно, это канализация. Мгм. Потому что если нет, потом начинают ставить всякие ведерки, потом начинают ставить всякие трубочки туда выводить в эти ведерки. Вот, и все остальное. Ну вот, давай, здесь швы в принципе в порядок уже привели, все помыли. Ну да. всё Вот хорошо. так вот, не напряжно. Вот так вот, в принципе, Ну да, свободно. серьезная душкабина, да. О. Уже все закупили, все уже скоро будем ставить. Так что красота, осталось немного. Мгм. Вот. Здесь у нас получается розеточки, как обычно зеркало, холодное, горячее. Вот здесь будет тумбочка, тоже уже все выбрали.
унитаз, ну, вот он, короб, запилы под 45 градусов. Вот. Так что, ну, конечно, не знаю, опасно. Очень опасно. Но вот на такие места, вот мы поедем, кстати, на солнечный Дагомыс. Вот, и там наша заказчица, она говорит: так, мне, говорит, ваши вот эти запилы не нужны, у меня внуки. Все, я говорю, я понял. И мы везде поставили там металлические уголочки. Да. Вот, поэтому не судите строго, здесь как есть. Вот, так что